Здравствуйте, дорогие любители вязания! Сегодня мастер-класс по вашей просьбе. Мы будем вязать вот такой замечательный плотный рельефный узор. Сделать мастер-класс по этому узору попросила нас Наталья Кутузова. После того, как в нашей группе в Телеграме я выложила описание мужского пуловера. Описание без перевода, и Наталья попросила связать узор. Что я и сделала. Посмотрите, изнанка тоже смотрится интересно, из чего следует, что прекрасно будут смотреться шарфики таким узором. Узор не заворачивается по краям, что тоже очень ценно для шарфов. И особо мне тут нечего рассказывать. Любовался бы и любовался этим узором бесконечно, но надо вязать. Я хочу вам показать схему и объяснить, что я сделала немножко по-другому. Вот схема узора. Всего 23 петли предлагается в раппорте в ширину и 24 ряда в высоту. 14 петель составляет узор с ромбами. И 9 петель узор рис между этими ромбами получается. Но я образец связала, сделав между ромбами не 9, а 5 петель. То есть вот я сделала 5 петелек перед ромбом, потом между ромбами 5 и в конце 5. А на самой модели узор связан так, что между ромбами 9 петель. Мы с вами свяжем сейчас один раппорт в ширину и один раппорт в высоту. И будем вязать так, как показано на схеме. Набираем на спицы 25 петель вместе с кромочными. Первую кромочную я снимаю, последнюю кромочную провязываю изнаночной. Вяжем первый лицевой ряд. 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая и 1 изнаночная. Провязали 5 петель узором рис. Далее берем дополнительную спицу, оставляем следующую петлю с левой спицы на дополнительной спице за работой, провязываем 2 лицевые и петлю с дополнительной спицы мы тоже провязываем лицевой. Далее вяжем снова узором рис. 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная. Вот 14 петель, где у нас будут вывязываться ромбы. Для начинающих, и может быть даже не для начинающих, а просто в начале узора, можно отделить маркером, чтобы не запутаться между узором рис, потому что у нас узор рис сразу после элементов ромба, потом узор 9 петель узором рис. Если вы будете потом вязать еще ромбы, то они снова будут начинаться с узором рис. И можно просто запутаться, ошибиться, сколько раз провязать, чередуя лицевую и изнаночную. В общем, 14 петель ромба отделяем маркером и вяжем остальные 9 петель узором рис. Продолжаем вязать лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная и заканчиваем лицевой петлей. Вот такой первый ряд. Во втором изнаночном ряду и во всех изнаночных рядах этого узора петли вяжутся по рисунку. По рисунку это значит, мы петли вяжем так, как они перед нами лежат. Лицевые петли провязываем лицевыми, изнаночные изнаночными. Третий лицевой ряд. Вяжем узор рис, меняем в каждом лицевом ряду
петли, вот у нас изнаночная петля, провязали ее лицевой. 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная. Дальше снова 3 петли мы перекрещиваем в правую сторону. Можно взять дополнительную спицу, как я показывала в первом ряду, и оставить первую петлю на дополнительной спице за работой. Можно просто так поменять петли местами. Я без дополнительной спицы вяжу, мне так удобнее и быстрее. Провязываем. Итак, одну петлю оставили за работой, провязываем 2 лицевых. Советую вязать не туго, ну слабо тоже сильно не надо. И петлю, оставленную за работой, вяжем лицевой петлей. Далее будет 3 лицевых. И продолжаем вязать узор рис. 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая. Петли ромба закончили, и до конца ряда провязываем узором рис. Изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная петля. В 4 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. Вот провязали 4 ряда, пока что мало что видно. Вяжем 5 лицевой ряд. 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная. 3 петельки перекрещиваем в правую сторону. Оставляем 1 петлю на дополнительной спице за работой. Провязываем 2 лицевые. Петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Далее 1 лицевая. И снова следующие 3 петли мы перекрещиваем в правую сторону. 1 петлю оставляем за работой. Провязываем 2 лицевые. Петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Далее у нас будет узор рис до конца ряда. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Петли узора с ромбом закончились, и продолжаем чередовать лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. В 6 изнаночном ряду вяжем петли по рисунку. 7 лицевой ряд. 1 лицевая, 1 изнаночная. 3 петли перекрещиваем вправо. Первую петлю оставляем за работой на дополнительной спице, вяжем 2 лицевых. Петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Далее 1 лицевая петля, и снова 3 петельки перекрещиваем вправо. Петля за работой, 2 лицевых. Петлю за работой тоже вяжем лицевой. Далее у нас будет 3 лицевых. 1 изнаночная, 1 лицевая. Петли с ромбами закончились, и провязываем 9 петель узором рис. Чередуем изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая. Заканчиваем изнаночной петлей. В 8 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 9 лицевой ряд. 1 изнаночная, и перекрещиваем 3 петли в правую сторону. Оставляем первую петлю за работой, провязываем 2 лицевые, нитка расслоилась, и петлю, оставленную за работой, мы тоже провязываем лицевой. Далее будет 1 лицевая, и снова 3 петельки перекрещиваем в правую сторону.
Оставляем одну петлю за работой, провязываем 2 лицевые и петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Далее будет 1 лицевая и снова 3 петли перекрещиваем вправо. Петля за работой, 2 лицевые, петлю за работой провязываем лицевой. Далее будет у нас 1 лицевая, 1 изнаночная. И продолжаем чередовать 9 петель лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая петля. В 10 изнаночном ряду петли провязываем по рисунку. 11 лицевой ряд. Сразу после кромочной 3 петли перекрещиваем в правую сторону. Одну петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевых, петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Затем 1 лицевая и повторяем. 3 петли перекрещиваем вправо. Точно так же петля за работой, 2 лицевых, петлю за работой вяжем лицевой. Провязываем 1 лицевую и снова 3 петли перекрещиваем в правую сторону. Точно так же. Далее 3 лицевых у нас будет. Петли с ромбом закончились, и 9 петель чередуем: изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная петля. В 12 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 13 лицевой ряд. 1 изнаночная, 2 лицевых, 3 петли перекрещиваем вправо, петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевых, петлю, оставленную за работой, вяжем лицевой. Затем лицевая петля и снова 3 петельки перекрещиваем вправо, петлю за работой провязываем лицевой. 1 лицевая и 3 петельки снова перекрещиваем вправо, 1 петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевые и, внимание, петлю за работой провязываем изнаночной петлей. Ромб у нас шел на расширение, теперь мы будем его сужать. Следующие 9 петель чередуем: лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая петля. В 14 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 15 лицевой ряд. 1 лицевая, 1 изнаночная. 3 петли перекрещиваем вправо, петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевых, петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. Далее будет 1 лицевая и снова 3 петли перекрещиваем вправо, петлю оставляем за работой, вяжем 2 лицевых, петлю, оставленную за работой, тоже вяжем лицевой. 1 лицевая и снова 3 петли перекрещиваем вправо, петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевых и петлю, оставленную за работой, вяжем изнаночной. И далее будет 1 лицевая и 9 петель узором рис: изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная петля.
В 16 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 17 лицевой ряд. 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 2 лицевых. Перекрещиваем 3 петли вправо, петлю оставляем за работой, вяжем 2 лицевые, петлю оставленную за работой тоже вяжем лицевой. Далее будет 1 лицевая, и следующие 3 петли снова перекрещиваем вправо, также оставляем петлю за работой, провязываем 2 лицевых, но петлю, оставленную за работой, уже вяжем изнаночной. Затем будет 1 лицевая, 1 изнаночная, и следующие 9 петель чередуем лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая петля. В 17 изнаночном ряду провязываем петли по рисунку. 19 лицевой ряд. 1 лицевая, 1 изнаночная, лицевая, изнаночная. 3 петли перекрещиваем вправо. Петлю оставляем за работой, вяжем 2 лицевые, петлю, оставленную за работой, вяжем изнаночной. Далее будет лицевая петля, и 3 петли перекрещиваем снова вправо. 1 петля за работой, 2 лицевые провязываем, петлю за работой провязываем изнаночной петлей. Далее будет лицевая, изнаночная, лицевая, и 9 петель чередуем: изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная петля. В 20 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 21 лицевой ряд. 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая и еще раз 1 изнаночная. Далее 3 петли перекрещиваем вправо, оставляем 1 петлю за работой, провязываем 2 лицевых, и петлю, оставленную за работой, вяжем изнаночной петлей. И продолжаем вязать узор рис. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. И закончили петли раппорт с ромбом и продолжаем узор рис. Лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная, лицевая петля. В 22 изнаночном ряду петли вяжем по рисунку. 23 лицевой ряд. 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная, 1 лицевая, 1 изнаночная. Следующие 3 петли перекрещиваем вправо, петлю оставляем за работой, провязываем 2 лицевых, петлю, оставленную за работой, вяжем изнаночной. И далее до конца ряда провязываем петли узором рис, чередуя лицевую, изнаночную, лицевую, изнаночную, лицевую, изнаночную, лицевую, изнаночную, лицевую, изнаночную, лицевую, изнаночную, лицевую и изнаночную. В 24 изнаночном ряду петли провязываем по рисунку. Это у нас последний ряд раппорта. Провязали 1 раппорт в длину, 1 раппорт в ширину. Смотрите, как красиво смотрится узор, как красиво смотрится этот рельефный ромб, как он выделяется. Далее узор повторяем с первого ряда. И при повторении раппорта мы получим вот такой замечательный узор.
очень красивый. Согласитесь, узор не избитый, не надоевший. Прекрасно смотрится и подойдет не только для мужских изделий, но очень он мне понравился. Шапочки можно связать таким узором. Можно эти ромбы сделать в шахматном порядке, вот, чтобы они не параллельно друг другу шли, а вот в шахматном порядке эти ромбики. Будет очень красиво. Давайте скажем спасибо Наталье Кутузовой за идею мастер-класса. Ставьте лайки, если вам понравился этот узор. Пишите комментарии, подписывайтесь на наш канал, присоединяйтесь к нам везде, где мы есть в интернете. Все ссылки вы найдете под каждым нашим роликом. А я желаю вам здоровья и мира, добра и позитива, удачи и ровных легких петелек. Пока-пока!